Я получил ранение осколочное. В тот момент я просто получил оглушение, в глазах все побелело. Они находились на нашей территории, заходили за нашу территорию, они вели такой массированный огонь. Не сказал бы, что это были военнослужащие, это были бородатые мужчины в возрасте. Форма одежды у них была не военная, а именно камуфляжная, но разная. И я сделал выводы, что это были точно не военнослужащие. Тот человек, который сказал, ни сантиметра не отдадим родной земле, это очень мой близкий друг. Какой-то патриотизм, еще больше патриотизма он во мне раскрыл. Не отдадим, наши бойцы до конца стоят. 16 сентября, когда все началось, в 6 утра у нас подняли боевую тревогу. Я не ожидал, что мы можем поехать туда как на помощь, что все настолько серьезно началось. Около 9 часов 30 минут подали команду, что с нашей заставы тоже нужна помощь и нужно выделить военнослужащих. Я как один из старших, как офицер, один из старших группы поехал. Сначала мы поехали в наш пограничный отряд, воинскую часть, после чего нам поступила дальнейшая команда выдвинуться на пограничную заставу Достык для оказания поддержки военнослужащим, которые там остались. Перед пограничной заставой Достык есть село. Доехав до этого села, мы попали, можно сказать, в засаду. Мы резко свернули с дороги в левую сторону, это в сторону поста Коксай. И там заняли позицию на предгорье. После чего начался оборонительный обстрел. Во время того, как на нас напали, я заметил несколько, не сказал бы, что это были военнослужащие, это были бородатые мужчины в возрасте. Форма одежды у них была не военная, а именно камуфляжная, но разная, что у военнослужащих недопустимо. И я сделал выводы, что это были точно не военнослужащие. Также во время оборонительных действий у нас присутствовали только автоматы. С их стороны же они нападали на нас, используя оружие как автоматы, снайперские винтовки. И снайперские винтовки были настолько, улучшенные, мне кажется, или даже другого образца, что не применялись в СНГ, мне кажется, да. Также использовались гранатометы, боевая техника, тяжелая бронированная техника. Вот. Да, гранатометы были как РПГ, также использовались СПГ-9. Вели очень такой массированный обстрел по нам. Но данный обстрел, я так еще сделал вывод, что они менялись группами, их было несколько групп по несколько человек, потому что когда мы вели перестрелку, одна перестрелка занимала около 10-15 минут, после чего с их стороны огонь затихал, и также, чтобы не провоцировать, мы тоже останавливали огонь, потому что это могли посчитать за провокацию. Мы останавливали огонь, и около 20 минут просто была тишина. После чего опять начинался огонь уже с их стороны. Мы также оборонялись, применяя оружие, огонь по ним. Я сделал как небольшой анализ, что, возможно, в это время тишины, они меняли просто свои позиции, меняли людей. Возможно, у них не оставалось боеприпасов, что они отходили назад, заполняли боеприпасами и возвращались на свои позиции. Вот. Также они очень вели такой массивный огонь, и, как можно сказать, предупредительный, можно даже сказать, был, но он был наступательный. Они находились на нашей территории, заходили за нашу территорию, они вели такой массированный огонь. Около 17 часов 50 минут они начали вести прям крупномассированный огонь из автоматов, из РПГ. И в один момент я услышал такой взрыв, как от миномета.
Ну, то, что я уже понимал, по нам начинает минометный обстрел. И первый снаряд от миномета упал около 3 метров от меня. Я получил ранение осколочное. В тот момент я просто получил оглушение, в глазах все побелело, но около 10 секунд я пришел в себя, и я рядом товарищи у меня находились тоже, ну, я резко подал команду, что нужно в убежище занять какую-то позицию, чтобы дальше не попасть под этот огонь. Я попытался помочь военнослужащим, рядом со мной их было 2 человека. Я не замечал, что я получил ранение. После того, как я поднял этих 2 военнослужащих, я почувствовал боль в ноге. Посмотрев на ногу, я увидел, что там уже идет кровь, форма разодрана. Вот. И я понял, что я получил ранение. После чего я одного военнослужащего, уложил в ямку для того, чтобы он укрылся. Второго я немного еще протащил и тоже с собой рядом положил, перевязал его, оказал первую медицинскую помощь, можно сказать, перевязал руку ему, себе тоже оказал первую медицинскую помощь, ремнем перетянул ногу, после чего я почувствовал жар в голове и увидел что осколок, который попал в мою каску, от каски получился удар в голову и оставил такую большую рану. Вся форма у меня была в крови, так как я получил осколочное ранение в руку, в левую руку и в ключицу. Вот. После чего нас на бронированной машине вывезли в сторону города Баткен. По дороге также нас вели обстрел из разных вооружений. Пытались даже из гранатометов, но, к сожалению, возможно, у них не было такой четкой наводки, но вели обстрел. После как мы прибыли в Баткенскую больницу, мне оказали первую помощь, вытащили осколки. Товарищ полковник, ни сантиметра им не отдадим. Наши бойцы до конца стоят. Тот человек, который сказал, ни сантиметра не отдадим, родной земле, это очень мой близкий друг, можно сказать, мой брат. Вот. И да, эти слова, я когда еще не выехав на данный участок, я просмотрел это видео, и он меня, можно сказать, замотивировал, дал какую-то надежду, то, что я какой-то патриотизм, еще больше патриотизма он во мне раскрыл. И также эти слова его очень повлияли на ход действий дальнейших, именно ход моих действий. И мне кажется, они очень помогли мне в данной ситуации. Я думаю, мы все одинаковые, мы все защитники своей Родины, мы все в обязанности перед своей Родиной. Также мы защищаем не только свою Родину, но и свои семьи, своих родных и близких. И я думаю, это должен каждый мужчина является защитником своей Родины.